Привет, сегодня мы будем делать самое простое, и это бумажный самолетик. Сначала берете лист и складываете его вот так. И теперь к центру вот эти, к центру. Теперь складываете вот так. Потом делаете вот сюда. И также с этой. Потом загибаем вот эту на вот эти. Потом складываем. Загибаем вот эти. Я под перчатки все равно одеваю пластырем дома твой. Вот ваш бумажный самолетик готов. Видео окончено. Пока-пока.